Деревня, почти ночь, а я иду выключать свет у кур. Уже узоры на окне. Сначала нужно постучать, чтобы курочки залезли на жердочки. А то были случаи, что куры замерзали и умирали. Захожу обратно в хату. А в хате у нас кролики живут. Вечерами в деревне мы смотрим телевизор и грызем семечки. На дворе 5 декабря, мы до сих пор дыню едим. Свежая, сахарная, сочная. Посмотрите, какие скипки. И такой феномен возможен только в Волгоградской области. Мама в печку закладывает лук. Это наши закрутки, чеснок, лук, квашеная капуста. Да, в нашей хате есть печка-голландка. Вот так сушатся тыквенные семечки. А у нас до сих пор нету снега. Но уже так хочется готовиться к Новому году.